Нужно выбираться отсюда. Черт. Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Твою же мать! Кто это там шумит? Черт! Какого черта? Твою же мать! Кто это там шумит? Твою же мать! Какого черта? Давай, давай, быстрее!
черт возьми!